Братики, всем привет! Рейсик на связи, а это значит, вы на канале Автозвукер. И сегодня у нас мини-обзор на силовой кабель от компании DL Audio Raven 4G с сечением 25 квадратных миллиметров. Гибридные технологии. Вот так у нас выполнена жила. На 87% состоит из луженой меди. Благодаря этому провод защищен от коррозии и окисления. Данный провод я буду использовать как плюсовой. Он отлично подойдет для протяжки к моноблоку или к вашему усилителю. Провод у нас достаточно гибкий, имеет силиконовую изоляцию, примерно 2,5 мм. Принимает любую форму. Можно сказать, защищен от всех неприятных ситуаций и повреждений. Ну а с вами был Рейсик. До скорых встреч.